Питер. Родной, славный Питер. Город, в котором я родился. Город, в котором прошло мое детство, юность, да и вообще основная часть жизни. Как же я тебя ненавижу, Питер. Ненавижу искренне, от всего сердца, но вот в чем парадокс. Люблю я тебя еще больше. Да, ты единственный город в мире, который можно любить и ненавидеть одновременно. Ты единственный город, который никогда и никого не оставляет равнодушным. Причем до исступления любить и до хрипоты ненавидеть тебя можно с интервалом всего в несколько мгновений. Мы не виделись с тобой 6 лет, и я признаюсь, я очень соскучился. Я ехал, я мчался, я летел, чтобы свалиться в твои объятия с одной только мыслью – ты мой. Я верил в то, что все обиды, разочарования позади, и после столь долгой разлуки нас ждет теплая встреча. Но ты посчитал иначе. Мрачные тучи, промозглая погода, сырость и серость спальных районов. В первые дни после переезда была только одна мысль – бежать. Бежать от тебя как можно дальше и как можно быстрее. Бежать, не останавливаясь до тех пор, пока есть силы передвигать ноги. Бежать неважно куда, главное подальше от тебя. В самый последний момент, когда терпение на исходе, решимость вырваться из твоих цепких лап находится на самом пике возможного, ты словно искусно граненый бриллиант начинаешь открывать свои тайны, завлекая блеском сверкания всех своих граней. И в один момент, в одну секунду, вся злость и ненависть к тебе сменяется всепоглощающей любовью и восхищением. Твоя атмосфера, твой дух, твое наследие – все это ты используешь в своих чарах для того, чтобы удержать кочующего странника. И в этот момент даже самый искушенный и закаленный пилигрим превращается в робкое и беззащитное существо, тая в твоих объятиях, словно парафин горящей свечи. И именно в такие моменты понимаешь, как же ты прекрасен, мой любимый, мой родной Питер. Боже, ну почему? Почему ты не можешь быть хоть чуточку проще, приветливее и доступней? Почему ты разбиваешь сердца и калечишь судьбы, сводя с ума любого, кто хоть раз ступил на твою землю? Почему не отпускаешь тех, кто, казалось бы, забрел сюда по ошибке? Как тебе это удается? Как тебе удается быть столь прекрасным и ужасным одновременно? Как тебе удается проникнуть в сердце столь глубоко, что вырвать тебя из него уже невозможно? Только вчера я ненавидел тебя за постоянную хмурость и серость, а сегодня не могу оторвать глаз от очарования осенней промозглости. Оставь меня, Питер, отпусти, зачем ты это делаешь со мной? Но уже поздно. Ты опять запустил свой смертельный вирус в мою кровь и вновь перестал быть унылым в моих глазах. Я вновь болен тобой. Твои осенние будни уже не воспринимаются как что-то плохое, совсем наоборот. Знаешь, мне уже начинает казаться, что этот серый цвет тебе очень даже идет. Что же ты делаешь, Питер? Что же ты делаешь со мной? Нет, постой, не останавливайся. Прошу, продолжай. Покажи мне свою душу. Покажи мне себя таким, каким видел тебя Пушкин, Лермонтов, Достоевский, Гоголь. Боже, сколько великих людей ты свел с ума. А сколько великих людей ты еще сделаешь безумцами. Город Петра. Колыбель революции. Город поэтов и музыкантов. Город тайн и загадок. Город, который можно одновременно любить и ненавидеть. Но город, который просто невозможно забыть. Мой Петра.